Всем привет! Немного простудилась, приболела. Сегодня побыла у доктора, и он назначил мне ингаляции. С сегодняшнего дня начинаю делать ингаляции. Сейчас я вам покажу, какие ингаляции, и немножко расскажу о них. У меня появился кашель, насморк, кашель с трудноотделяемой мокротой. Буду лечиться, делать ингаляции. В легких, в принципе, чисто, хрипов нет, но дыхание жесткое. То есть легкие мои чистые, особо мне откашливать там нечего. Но даже если что-то у меня в легких имеется, в связи с этим доктор мне назначил вот такой вот препарат, называется он Бердуал. Этот препарат мне будет помогать для отхождения мокроты, если же она у меня имеется. А так как у меня сильный кашель, который я не могу откашлять, потому что у меня очень сильно першит и дерет горло, я буду дышать вот таким препаратом. Он называется Будесонид. Вот такой вот препарат. Я буду дышать им, буду делать ингаляции. Значит, я добавляю одну ампулку будесонита и туда добавляю 10 капель бердуала. Немножечко добавляю физраствора, либо вода для инъекций, для ингаляции. Аппарат у меня. Вот туда я залила растворчик. И вот этим вот сейчас растворчиком я буду дышать. Аппарат будет выделять небольшой дымок. Этим дымком я буду дышать. И посмотрим, какой у меня будет эффект. Включаю. Дымок пошел. Ну, хочу сказать, впечатление у меня. Препарат немного горький. Да, горький такой, все прилично. Немного раздражает слизистую горло. Сейчас я начинаю потихонечку уже привыкать, уже не так сильно. Ну, такой, хочу сказать, что он жестковатый. Но вот после того, как его вдыхаешь несколько раз, становится дышать уже его немного легче, уже не такие сильные ощущения, не так сильно дерет горло. Между прочим, препарат, который будесонид, он гормональный. За счет этого должен кашель у меня уменьшаться. Сейчас даже появляются такие приятные ощущения, я бы сказала. И дышать становится действительно легче, уже нет вот этого раздражающего эффекта на горле. Но горький вкус продолжает сохраняться, прям такой очень сильно приторно-горький. Да, пар попадает в глаза, лицо все мокрое. Вот такой вот аппаратик небольшой. Пока никаких ощущений не чувствую. Сейчас я подышу и дальше вам расскажу, чем вообще помогают ингаляции при кашле, при насморке. Есть ли вообще в них смысл? И расскажу о своем самочувствии после этого аппарата. Итак, подышала я ингаляцией. Чувствую я себя уже сейчас немножко, правда, получше. Правда, такое ощущение, носогубный треугольник. От препарата немножко такое ощущение, как будто стянуло у меня. Вот, а так у меня перестало першить горло, более так лучше стало. Даже сейчас немножко откашлялась, гораздо легче. Мокрота хорошо стало так, более лучше, легче отходить. Сейчас я вам расскажу, что такое ингалятор и чем он вообще нам помогает. Ингалятор, он вообще, это аппарат, который создан для ингаляции. Ингаляция – это метод введения лекарственных средств, который основан на вдыхании газа, пара или дыма. Ингаляция бывает естественной на морских курортах или в лесу, и искусственной с применением специальных устройств или распылителей, которых как раз таки называют ингалятором.
Данным способом в организм вводятся газообразные или летучие вещества, жидкости, аэрозоли и порошки определенных размеров и частиц. Ингаляционное введение уменьшает время всасывания и обеспечивает избирательное действие введения вещества на дыхательную систему. Как раз таки то, что нам и позволяет получить как местный, так и общий внутренний эффект. Чаще всего ингаляционный путь введения используют двумя целями. Первое – это оказание местного лечения, воздействие на наши дыхательные пути при заболеваниях, при бронхитах, трахеитах, бронхиальных астмах. И второе – это оказание системный эффект на весь организм. Но чаще всего это системный организм, это наркоз. Когда нам вводят с вами наркоз в операциях, используют его. Чем хорош этот метод? Сейчас в нашей медицине существует очень много веществ, которые нужно именно вдыхать. Вот, допустим, такие препараты, которыми дышала я. Также можно дышать минеральной водой, она улучшает отхождение мокроты, помогает при кашле, да и вообще минеральная вода, она считается щелочной, ей очень полезно и хорошо дышать. Мироместин, он обладает бактериальным действием, дезинфицирующим, можно сказать по-другому. Также есть препараты, допустим, тот же самый лазолван. Его вдыхают для того, чтобы улучшить отхождение мокроты. Это при бронхитах, также его назначают при бронхиальных астмах. Есть такие препараты, которые, когда у нас с вами хронические воспаления, тот же самый бронхит, препараты, которые содержат антибиотики, чтобы не колоть вовнутрь, их точнее вдыхают. Это, допустим, флуэмуцил форте. Это такой препарат, который в ампулках, он есть просто в ампулках, он без антибиотика. Его также разводят, запах, конечно, у него отвратительный, запах тухлого яйца. Им дышат, он разжижает мокроту. Им можно, кстати, дышать и при гайморитах, у тех, у кого гаймориты. Да и вообще просто при насморке. Он хорошо выводит всю слизь из носовых пазух. Это если дышать через нос. Если через рот, то он выводит все из бронхов. И такой же есть ампулка и небольшой пузыречек. Этот препарат тот же самый флуэмуцил, только он еще с антибиотиком. То есть это когда, допустим, гнойные гаймориты, можно им подышать, и они уменьшают и отек, и снимают вот это воспаление. Тоже хороший очень препарат, сама пробовала на себе, дышала им. Показания, при которых вообще показаны вот эти вот ингаляции, их на самом деле очень много. Это ОРВИ, то есть это риниты, фарингиты, ларингиты, трахеиты, их осложнения, риносинуситы, ларинготрахеиты, обострение хронического ринита, хронического синусита, также хронического танзелита, бронхиальная астма, пневмония, также в период разрешения, когда вот уже на этапе выздоровления пневмонии, острый обостренный бронхит, грибковые поражения верхних дыхательных путей, туберкулез легких и бронхов. Для профилактики послеоперационных осложнений его используют и даже назначают ингаляции ВИЧ-инфицированным пациентам. Противопоказания при ингаляциях, они точно так же, как и при любом другом методе лечения, точно так же они имеются. Это легочное кровотечение, травматические пневмотосклерозы, боррелиоз легких, сердечная аритмия, тяжелая сердечная недостаточность, ну и либо если имеется какая-то индивидуальная непереносимость назначаемых препаратов, которые назначает доктор, которыми вы будете дышать. Ну вот как бы такие небольшие основные характеристики я вам рассказала по ингаляции, показала, как ей дышать на самой себе. На самом деле, правда, чувствую себя сейчас гораздо лучше. По крайней мере, у меня вот этого вот очень сильного першения в горле и кашля. Ну и немножко, я бы даже сказала, что состояние мое немного даже как бы улучшилось. Не знаю, насколько продержится. Мне сейчас назначили пока что на 5 дней этот курс. Пролечусь 5 дней. Думаю, что все будет лучше. Но хочу заметить, что я вдыхала через рот, так как у меня кашель. То есть я лечу, скорее всего, бронхит. Скорее всего, у меня он обострился. Вот, но тем не менее, иногда мне приходилось вдыхать еще и носом,
И я хочу сказать, что у меня очень даже хорошо начал дышать нос, независимо от того, что как бы, ну, у меня были такие небольшие выделения слизистой из носа, но в данный момент прям нос хорошо дышит. Так что, если есть у вас какие-то такие заболевания, советовала бы вам попробовать все-таки ингаляторы, нежели принимать и начинать всяческие препараты внутрь. Попробовать хотя бы тот же самый мироместинчик подышать, очень хорошо и эффективно. Всем спасибо за просмотр, понравилось мое видео, ставьте лайки, не забывайте подписываться на канал и смотреть еще новые интересные видео. Всем до встречи, всем пока!